Сейчас с той стороны, со стороны врага находятся кадровые войска Российской Федерации. Я более подробно не могу рассказывать, в причине того, что тут реально есть элементы военных. Демилитаризация поддерживается? Мы, я, не, я не поддерживаю категорически, как народный депутат. Я не вмешиваюсь в прерогативы военного командования, но я считаю, что гибридная война, которая сейчас идет, она не просто идет в по поле боя, но и в информационном поле. И вот эти все попытки информационно рассказать, что ради нескольких жителей широких которых лучше бы отселить, поселить вот здесь, обеспечить всех обороны, Мы будем отходить с тех высот. Для меня это попытка генштаба РФ с помощью всего этого дела забрать те позиции, с которых можно обстреливать Мариуполь. Поскольку я знаю в которые держат эти высоты, компасы Азов, такого желания эти позиции оставлять. Вообще должна быть какая-то точка, после которой уже нельзя было расступать. Я очень плохо отношусь к руководству Российской Федерации, но я помню последние слова Путина о том, что Россия пойдет до конца. Это очень сильно отличается от позиции нашего руководства, это не может быть улучшить. Благотворительный фонд мы создали для того, чтобы помогать семьям погибших бойцов, семьям раненых бойцов, для того, чтобы оплачивать те расходы, которые мы не можем переложить на государство. В частности, у нас много транспорта пожертвовано волонтерами. Необходимо их заправлять, необходимо, чтобы батальон имел какие-то свободные ресурсы. Поэтому он создал фонд э, Семена самя Семенченко. В среднем где-то пока 100-150 тысяч в месяц мы затрачиваем на эти нужды. Планируем дальше увеличивать, ну, если будет помощь да, со стороны Яспры, со стороны бизнесменов. Выкладываем все это в публичный доступ. Конечно, ситуация лучше, чем год назад. Когда мы все 100% расходов и на бронежилеты, и на каски, и на э, семьи погибших выплаты финансировали за счет волонтеров. Сейчас уже государство взяло на себя большие тоже обязательства. Но, тем не менее, этого недостаточно. Именно для этого создается фонд. Я хочу сказать спасибо и волонтерам, спасибо и тем людям, кто жертвует. Потому что если бы не они, неизвестно, где бы сейчас проходила линия фонда. А так мы имеем возможность создать армию, мы имеем возможность укрепиться. Так что еще раз спасибо этим людям.